Итак, друзья, всем привет еще раз. Опять снимаем очередную квартиру, в которой мы делаем косметический ремонт. Двухкомнатная квартира. Да, это косметический ремонт, но выглядит уже как капитальный, потому что какие-то перегородки снесены. Нас попросили, значит, убрать здесь это перед двери, сделать нормальный санузел, ванну, поклеить приличные обои, потому что здесь был ужас. Ну вот такая вот двухкомнатная квартира классная с обалденным балконом, который тоже будем делать. Сейчас расставляем розетки. Здесь каким-то образом все розетки были вот по наружной стене, по проводам. Шкафы оставили, но поставим его обратно туда. Все увидите. И вот еще одна маленькая комнатка. Тоже, в которой будем клеить обои. Обои все уже содрали. Мешки мусора, которые будем вывозить. Вот. В конце покажем вам, как это все выглядит уже, и скажем, сколько это стоило. Здесь колоссальное количество розеток поставили. Хозяйка очень не любит, когда торчат провода всякие. Вот это вот штрабление, эти все установки розеток, это, конечно, целая история. Но ничего, сделаем, все в лучшем виде. Так, у меня есть фотография, где была ванна ужасная. Я сейчас хочу показать, какая ванна стала классная. Ну, так даже непонятно на видео, насколько она классная. Так можете пронаблюдать, как это было все и как стало. Кучу розеток сделали, потому что был запрос на розетки. Ванну не меняли, ванну новую эмаль повесили. И вот доделываем кухню. Все, друзья, всем пока. Заказывайте, у нас ремонт будет качественно и красиво. Да, удачи!